эфире канала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Трехсторонняя встреча контактной группы состоится завтра. Урегулирование ситуации на Донбассе обсудит в Минске бывший президент Украины Леонид Кучма, представитель миссии ОБСЕ и посол России в Украине Михаил Зурабов. Напомню, вчера президент Украины Петр Порошенко уполномочил рабочую группу провести консультацию в Минске по вопросу обеспечения допуска международных экспертов на место падения малазийского самолета. Александр Лукашенко согласился принять это заседание в Беларуси. Верховная Рада поддержала украинскую армию. Депутаты на внеочередном заседании приняли законопроекты об изменении госбюджета. Это станет залогом совместной победы Украины и успешного проведения антитеррористической операции. Ведь наша страна ежедневно тратит 70 миллионов гривен на обеспечение АТО, заявил президент Петр Порошенко. Глава государства положительно оценил тот факт, что важные законопроекты поддержало большинство депутатов. Это значит, что на сегодняшний день отношения народных избраний к Украине, к украинскому народу и армии не зависит от того, есть в парламенте коалиция или нет, подчеркнул Петр Порошенко. Президент высказал надежду, что в будущем все ветви власти будут демонстрировать единство в принятии важных для страны решений. Мы продемонстрировали, мы продемонстрировали, что украинский народ и парламент могут быть едиными. И это единство является залогом нашей победы. И у меня нет никаких сомнений, что мы это будем демонстрировать и в дальнейшем. Да, досрочные парламентские выборы ⁇ это уже реальность. И не потому, что этого хотят отдельные народные депутаты или чиновники, а потому что 80% украинцев требуют. Но это в любом случае не будет в будущем препятствовать нашей совместной работе нашей с вами эффективной работе. Украине удалось избежать дефолта благодаря голосованию Верховной Рады в четверг за правительственные законопроекты, заявляет премьер-министр Арсений Яценюк. Депутаты сегодня поддержали правительственный вариант поправок по внесению изменений в госбюджет и в некоторые нормы налогового кодекса. При этом парламентарии в очередной раз не поддержали законопроект, который касается ГТС, также не приняли народные депутаты и отставку Арсения Яценюка. Сегодня украинский парламент, Сегодня украинский парламент конституционным большинством голосов поддержал все законопроекты правительства Украины. Даже парламент понял, что у нас есть только два варианта. Первый единственно правильный ⁇ единство нации. Если, Если этого единства нет, нет тогда и не этой заниматься. нации нет вообще. И сегодня, и мы, сегодня говорили, мы доказали, что поддержка конституционным что большинством всех инициатив правительства, всех инициатив Уряда Украины, Шаг к объединению страны, шаг к тому, чтобы вселить веру и уверенность у каждого украинца. Страна движется вперед, страна борется, страна победит. Также премьер-министр Украины сообщила, что подписала распоряжение о государственном оборонном заказе. Глава правительства напомнил, что кабмин дофинансирует армию на 9 миллиардов гривен. Эти средства направят на обучение и зарплаты военных, а также на закупки новейшего современного оружия. На позитивные новости из парламента мгновенно отреагировал и валютный рынок. После результативного голосования депутатов гривня укрепилась на межбанке. Если цена доллара к полудню достигла отметки 200%. 12.35-12.65 то после новостей из парламента гривня начала укрепляться, и торги закрылись уже на уровне 12.15-12.30. Похоже, динамика зафиксированная по торгам пары евро гривня. Максимум дня составил 16.53-16.94. Однако к закрытию торгов национальная валюта отвоевала позиции на уровне 16.25-16.45. Военные облигации от Минфина на миллиард гривен. Ведомство впервые выставит на аукцион такие ценные бумаги. Срок обращения облигаций два года, ставка 7% годовых с выплатой дивидендов раз в полгода. Напомню, 21 мая Министерство финансов начало продажу казначейских обязательств на 100 миллионов гривен для поддержки армии. По последним данным, объем их продаж составил 38 миллионов. По оценкам ведомства, на проведение АТО ежемесячно расходуется полтора миллиарда. Гривень. Парламент ратифицировал соглашение с Австралией и Нидерландами о работе международной миссии в Украине для расследования крушения малазийского Боинга. Договоры вступят в силу с момента получения странами дипломатических нот из Киева. Руководить миссией будут Нидерланды. В состав войдут как военные, так и гражданские специалисты этих стран, а в некоторых случаях поданы другие государства, граждане которых погибли в авиакатастрофе. Персоналу миссии разрешили носить оружие и применять его в случае необходимости. Международной команды не более 700 вооруженных человек. Им разрешат свободно перемещаться по местности, связанной с расследованием падения Боинга-777. Украина обязана предоставлять миссии любую необходимую информацию. Нет ничего странного в том, что персоналу миссии разрешено... Использовать оружие, потому что ситуация на Донбассе, мягко говоря, неспокойная. И в конце концов эти люди просто должны иметь оружие для того, чтобы защищать свои жизни. Я не вижу ничего в этом экстремального, поскольку Украина ежегодно проводит на своей территории международ... военное учи... учение с международным участием. И приезжают десятки и сотни иностранных солдат и офицеров точно так же с боевым оружием и просто разве что стреляют холостыми патронами. Поэтому ну, решение абсолютно адекватное, и я думаю, что это решение поможет всему миру увидеть, что Украина заинтересована в расследовании. Группа международных экспертов миссии БСЕ прибыла на место падения самолета. Специалисты осматривают территорию, где находятся части самолета, чтобы организовать дальнейшее расследование международной миссии защиты расследования под председательством представителей Нидерландов. И сегодня в Киев прибыли представители Росавиации. Они также примут участие в расследовании обстоятельств катастрофы Боинга 777. Активная фаза антитеррористической операции может быть завершена менее чем через месяц. Об этом сообщил начальник Генштаба Украины Виктор Муженко. За прошедшие сутки украинские силовики нанесли 24 артиллерийских удара по позициям боевиков вне населенных пунктов. Уничтожена живая сила и техника террористов. Об этом сообщил руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Летчики совершили 11 вылетов, из них два – медицинская эвакуация, в свою очередь террористы продолжают обстреливать позиции сил АТО из градов и минометов близ Авдеевки, Червонопартизанска и пограничного пункта пропуска Мариновка. Также из минометов, но уже с территории России, обстрелена тактическая группа в приграничном районе. За минувшие сутки погибли 11 украинских военных, 31 боец ранен сообщили в Винформ-центре СНГО. Также сообщают, что в Крыму российские боевики развернули дополнительную тактическую группу в составе танков и градов. И кроме того, вчера из России в Луганскую область прорвались 7 градов и 11 Уралов. Вооруженные силы Федерации накапливают войска и технику также на границе с Сумской и Харьковской областями. Российские вооруженные силы накапливают военную технику, на на технику и подразделения на границе с Сумской и Харьковской областями. В лесопосадках неподалеку села Козина Курской области Российской Федерации русские готовят огневые позиции для обстрела территории Украины. За два километра от границы с Сумской областью выставлены информационные знаки с надписью «Огневой рубеж». В Великобритании началось открытое расследование по делу Александра Литвиненко. Напомню, он умер от радиоактивного отравления 8 лет назад. Цель расследования – выяснить, причастна ли российская власть к гибели бывшего сотрудника российских спецслужб, сообщил судья коронер сэр Роберт Оуэн. Часть слушаний пройдет за закрытыми дверями. В феврале британский высокий суд Удовлетворил прошение вдовы покойного разведчика Марины Литвиненко о пересмотре дела. Расследование может еще более осложнить отношения Лондона с Москвой, которые и без того обострились на фоне конфликта на востоке Украины, полагают британские аналитики. Дрова помогут Украине пережить зиму без российского газа. Для этого правительству нужно перевести хотя бы часть государственных предприятий на отопление твердым топливом. топливом, говорят в госагентстве лесных ресурсов. И если это будет сделано, то лесхозы готовы снабдить бюджетные организации и население ресурсом. Его будут делать из отходов от вырубки леса. Раньше их в большинстве случаев просто сжигали. Лесхозы готовы зарабатывать и продавать дрова для людей. Для этого нужно, во-первых, желание власти, чтобы перевести государственные учреждения на котлы с твердым отоплением, деревянным отоплением, если это будет сделано. Мы готовы. У нас очень много есть возможностей и предложений даже переделывать то, что мы много сжигаем в лесу. Отходы от вырубки можно это перерабатывать в щепу. Далее в эфире программа Национальный интерес. Речь будет идти о противодействии антиукраинской пропаганде со стороны России. Проанализирует этот вопрос партнер Украинского кризисного медиа-центра Татьяна Попова. Смотрите сразу после финансовой информации.